Кто знает, какой у нас месяц? Какой? Крепости. Откройте, пожалуйста, Исаия, 11 глава. Исаия, 11 глава. С 1 по 2 стихи. Отец, пришло время, чтобы нам слушать Твое Слово. Ожидаем, чтобы Ты проговорил нам. Возьми полный контроль над этим Словом. Именем Иисуса Христа. Аминь. Аллилуйя. Пока вы будете слушать это Слово, есть некоторые люди, которые Господь будет прикасаться. Так что откройте ваше сердце, пожалуйста. Исайя 11, 1-2 стихи. И произойдет отрасль от корня Иисеева, и ветвь произрастет от корня его, и пошьет на нем дух Господень, дух премудрости и разума, дух совета и крепости, дух ведения и благочестия. Я проповедую сегодня на теме дух крепости. Вы помните, какой у нас месяц? Какой? Там сзади что-то не слышно. Какой у нас месяц? Там самые сзади, самые задние ряды. Какой у нас месяц там сзади? Крепости, да. Вот посмотрите на это местописание. Это пророческое местописание. Пророческое местописание. С 1 стиха написано: и произойдет отрасль от корня Иисева. Иисей — это отец Давида. От корня Давида, от корня Иисева произойдет отрасль. Имеется в виду Иисус. Так, Иисус пришел из корня Иисева, из колена Давида. Так, и ветвь произрастет от корня его, а от Иисуса возникнет или произойдет ветвь. Что произойдет от Иисуса? Что? Ветвь написано. Произойдет ветвь. Ветвь — это прообраз церкви. Так что Иисус из колена Давида, но от Иисуса произойдет нечто. Это ветвь имеется в виду церковь. А кто тут считает себя церковью? Мы все есть церковь Иисуса Христа. Церковь произошла от самого Иисуса. И 2 стих перечислено 7 духов, которые были на Иисусе. 7 духов, которые были на Иисусе. 7 духов, через которые Иисус покорял этот мир. 7 духов, благодаря которым Иисус мог стать спасителем мира. Благодаря которым Иисус мог спасти этот мир. Чем Иисус покорил этот мир? 7 духами. Вот этими 7 духами Иисус покорил мир. Вы слушаете меня там сзади, нет? Что-то у вас внимание не... Чувствуешь, что не слишком сосредоточено. И в этом стихе написано, что на этом корне или ветвь, который выйдет от Иисуса, пошьет эти 7 духов. То есть эти 7 духов, которые были на Иисуса, они пошьют и на церковь, и на отрасль, и на ветвь, которая выйдет отсюда. На нем пошьет
Дух Господень, Дух премудрости, 7 духов. Что это значит? Через эти 7 духов Бог хочет вооружить нас, чтобы мы могли победить в этом мире точно как Иисус одержал победу, когда Он здесь жил. Иисус одержал победу над грехом, Иисус одержал победу над миром, Иисус одержал победу над проблемами, Иисус одержал победу над сатаною. Иисус был выше всего. Он был выше обстоятельств, Он был выше даже естественных законов. Он царь и царствовал не только над сиюминутной ситуацией, но над всем миром. И Бог знал, что Иисус оставляет свою церковь здесь, и на церковь Бог оставил эти 7 духов, чтобы этими духами мы могли отличаться и царствовать на земле. Что за 7 духов? Давайте перечислим эти духи. Первое – это Дух Господень. Второй стих. Дух Господень. Второй – Дух премудрости. Третий – Дух разума или разумения. Четвертый – Дух совета. Пятый – Дух крепости. Шестой – Дух ведения. И седьмой – Дух благочестия. Семь духов, через которые, посредством которых церковь должна царствовать на этой земле и покорить мир. 7 духов, через которые церковь должна была царствовать и быть над миром, над проблемами мира, над обстоятельствами, чтобы состояться такими, которые Господь хочет нас видеть. Кто уже ходит в эту церковь больше, чем года, особенно с января месяца, то вы заметите, что эти 7 духов как раз входят в те 12 столбов, на котором стоит наша церковь. Если вы заметили, что каждый месяц мы путешествуем с января до декабря на определенных столбах истины Божьей. Январь это месяц ведения, февраль это месяц Духа Господний, февраль это месяц и так далее. И в этих 12 столбов церкви есть эти 7 духов. Если вы заметили, если вы возьмете календарь ваш, или вы конспект, или кассете, января месяца, мы уже прошли 5 из этих 7 духов. Сейчас в этом месяце 6-й дух крепости. И последний будет дух благочестия, будет в декабре месяце. У кого есть календарь, то вы заметите там, в этом календаре это есть. То есть, если мы будем знать эти 7 духов Божьих, Господних, если мы будем усваивать их, если мы будем укрепляться в них, если мы будем расти в этом, если мы будем познавать, что это обозначает, каждый из них, друзья, наша жизнь просто станет жизнью чудес здесь на земле. И ничего не может остановить нас, и ничего не сможет ограничивать вас. Все зависит от того, что человек знает. Бог все дал нам, но мы не все знаем. Иисус двигался, Он был вооруженным этим 7 духов. Но мы имеем 7 духов, и мы еще имеем дополнительных 5, как церковь. Но многие из нас, мы просто ходим в церковь, мы уже забили то, что учили тогда. Жаль. Нужно нам возвращаться к ним всем, с января месяца, пересчитывать и вооружать себе заново этими истинами. Если мы будем ходить в них, ваша жизнь просто станет
дешевая жизнь, но легкая жизнь. То есть достижение успеха станет дешевой добычей для вас. Потому что мы будем знать намного вещей, чем обыкновенный человек знает. И мы будем действовать и жить в этой жизни не в сфере и не из измерения обыкновенного человека. Мы будем жить сверхъестественную жизнь, естественной жизни, в естественной планете. Мы будем жить сверхъестественно здесь. Мы будем жить Духом Божьим, с познанием Божьим, с мудростью Божьей. И мы будем достигать много успехов. Если мы знаем, как, допустим, Дух Господень, как работать с Духом Божьим, как взаимодействовать с Духом Святым, конечно, много чего нам удастся делать. Дух премудрости, если мы будем иметь премудрость в этой жизни, вы тоже знаете, что мы можем идти очень далеко с Богом. Но это 7 духов, я не буду сейчас повторять их. Но самое лучшее, что делать, это еще раз прослушивать кассеты. И провериться, поняли ли вы вообще каждый пункт, каждый дух, каждая истина. И ходите ли вы в этом. Если вы будете ходить в этом, то вы обнаружите, что многие проблемы сами по себе просто автоматически начинают отпадать от вас. Но сегодня мы будем говорить о духе крепости. Дух крепости, что это такое? Дух крепости, вы знаете, что во 2 стихе есть это дух крепости. Дух крепости – это один из 7 духов Божьих, который дан нам, чтобы мы поняли, как церковь, что всемогущий Бог, со всеми его силами, со всеми его мощами и со всем его могуществом принял решение сделать свое обитание в человеке. Через покаяние, через возрождение, через Иисуса Христа. Когда мы принимаем Иисуса в свое сердце, сам Бог, всемогущий Бог, Творец неба и земли, от которого все произошло, сам всемогущий Бог приходит в нас и начинает жить в нас. Вы даже не можете себе представить, кто такой Бог. Потому что мы все измеряем своими понятиями. Но поймите, допустим, послушайте такое сравнение. Земля большая, да? Планета Земля. Довольно большая, правда? Есть континенты. Африка, Европа, Азия, Америка и дальше. Земля большая. Почти 6 миллиардов человек уже на Земле будет жить. То есть Земля огромная, так? Но, слушайте сюда, Земля в сравнении с галактикой, по-моему, есть 500 миллионов галактик. 500 миллионов галактик. И каждая галактика несколько сотни миллионов раз больше, чем Земли. Планеты Земли. Несколько миллионов раз, сотни миллионов раз больше планеты Земли. А есть 500 миллионов галактик. И Библия говорит, что все это, вся Вселенная, Бог держит в своей одной руке. Эти все галактики, 500 миллионов, одна, которая десятки миллионов или сотни миллионов раз больше Земли. То тогда в Божьи глаза, что такое Земля? Если 500 миллионов, несколько миллионов раз галактика одна больше Земли, то Земля тогда получается вообще ничто. Если Земля вообще ничто, потому что вы знаете, сколько звезд, да? А кто из вас знает размер одной звезды? И в сравнении с Землей, мы думаем, что они маленькие такие, да? А Земля даже не сравнится с одной, даже самой маленькой звездой. Можете себе представить? Почему так маленький нам кажется? Это потому что расстояние очень далеко.
Допустим, Луна. Мы смотрим на Луну. Мы думаем, что маленькая Луна. Или Солнце. То есть вы знаете, сколько раз Солнце или Луна, или Солнце, и Солнце и Луна больше Земли. Много раз. Допустим, Луна находится 73 миллионов миль. Не километров, а миль от Земли. То есть это где-то около 100 миллионов километров от Земли. Поэтому они выглядят маленькие. Но если все это собрать, галактики, звезды, Бог все держит в своей одной руке. Что такое тогда Земля перед Богом? Песок. Один песочек. Как? Перчинка. Вот, песчинка. Вот. Если Земля, которой мы думаем, что, классно, мы живем на Земле, огромная Земля, песчинка, то кто вы тогда там, а? Перед Богом. Вообще и муравьи больше вас получается. Мы не такие вообще-то важные, как мы думали, как мы думаем иногда. Мы не уж такие большие, или крутые, не. Сравнение с Богом. Привет. Вообще ничто и никто. Он держит вселенную в одной его руке. И это всемогущий Бог пришел, чтобы жить внутри нас. Всемогущий Бог. Каким образом тогда Бог мог жить внутри нас, если Он такой великий, а мы такие маленькие? Потому что Он Дух. А Дух не ограничен помещениями или материальными расстояниями. Дух есть Дух. Он проникает все. Иисус Христос был Сыном Божьим. Почему? Потому что Он родился от Бога. Он родился от Духа Божьего. Но Иисус не хотел быть единственный такой, кто рожден от Бога, и чтобы быть героем. Послушайте внимательно. Цель Бога была в том, чтобы Иисус был первенцем, и чтобы посредством Него приобрести Богу, для Бога, множество сыновей и детей. Мы тоже стали рождены от Бога. Мы стали детьми Бога через Иисуса Христа. Поэтому Он заплатил за наши грехи, пролил свою кровь, чтобы мы были очищены. Чтобы после того, как мы очищаемся, Бог мог принять нас и установить нас, и очистить нас, и принять, и возродить нас, и сделать нас своими детьми. И когда мы принимаем Иисуса, Дух Бога, Дух Святой, это третья личность Божества. Вы знаете, мы христиане, мы верим, что есть один Бог, но тройца. Трех разных проявлений. Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой. И когда мы принимаем Иисуса, сам Бог, Духе Святом, приходит в наше сердце и начинает жить в нас. Что такое дух крепости, о котором мы проповедуем? Это понимание того, что всемогущий Бог пришел, чтобы жить в немощном человеке и чтобы стать нашей крепостью нашей жизни. Если вы поймете, кто такой Бог и Его могущество, и поймете, и представьте себе, что Он пришел на землю, не просто чтобы ходить, но довериться нам, жить внутри нас, тогда вы поймете, что у вас вообще нет проблем. Кто такой колдуны тогда? Кто такой шаманы? Это ерунда. Проблема в том, чего мы не знаем. Мы не осознаем. Всемогущий Бог, Творец неба и земли,
вошел внутри нас, мы стали домом, храмом для Бога. Мы это знаем абстрактно, вы знаете, думаем, что мы знаем, но мы не знаем. Потому что если бы мы знали это, как нужно было знать, мы бы позволяли Духу Божьему творить на этой земле через нас все абсолютно, что сам Бог делал бы на земле. Он в нас, чтобы мы стали образом Его, чтобы характер Бога начал отражаться через нас. Он вошел в нас, чтобы жизнь Божья могла отражаться через нас. Если бы мы поняли бы, что Бог вошел внутри нас жить, послушайте, друзья, тогда мы бы инвестировали свою жизнь не на тело, не на плод. Мы бы инвестировали жизнь на то, чтобы выяснять суть своего духа. Внутри вас, вы не есть то тело, то, что мы видим. Скажите кому-то рядом, что ты не есть тело. Ты не есть тело. Ты больше тела. Ты есть дух. Дух живет внутри нас. Наша суть и сущность — это дух, наш дух, который живет внутри нас. И именно к этому нашему духу приобщался Дух Божий, Дух Святой, сам Бог. Если бы тело было наше естество и наша жизнь, когда люди умирают, труп лежит, и мы говорим, что человек умер. Как это он умер, когда я его вижу? Вот лежит труп. Как это умер? Вот лежит. Если он еще лежит, он не может быть умер, если бы это тело было его суть. Но тело — это не суть человека. Почему мы говорим, что человек умер? Потому что жизнь, его суть, дух его, который двигался в этом теле, ушел. Когда дух покидает, тогда мы обнаруживаем, что тело стало обложкой. Просто ненужной. Надо выбросить, похоронить или сжечь. Потому что вы, личность, человек, который там жил, ушел. Человек есть дух. И если бы мы это поняли, мы бы уделяли большему вниманию своей сути. Алло, давайте будем экспериментировать это. Я еще это доказать вам. Давайте закроем наши глаза. Давайте закроем наши глаза на минутку. Вы видите меня закрытыми глазами или нет? Нет. Вы не видите меня, нет? Хорошо, теперь откройте. Послушайте сюда. Причина, почему вы меня не видели, когда вы закрыли глаза, это потому что ваше тело, хотя вы закрыли глаза и смотрели сюда, но вы не могли меня видеть, потому что вы закрыли глаза. Это потому что ваше тело не имеет глаз. Ваше тело не способно меня видеть. Ваше тело — это не вы. Но когда вы открыли глаза, вы сейчас смотрите на меня, да? Вы знаете, почему вы смотрите на меня? Потому что вы внутри, а глаза ваши — это всего лишь окна, через которые вы, которые внутри, выглядываете и смотрите на меня. Поэтому, когда вы закрыли глаза, это то же самое, что вы закрыли окна, и вы, суть ваша, вы, Лариса, Наташа, Андрей, Саша, вы, которые внутри, ваш дух, ваша суть, вы не могли меня видеть, потому что глаза, окна вашего дома — это всего лишь дом, физически. Окно закрыто, и поэтому вы меня не видите. Вы понимаете меня, да? Это, слушайте сюда, тело ваше — это не вы. Вы живете внутри тела, и вы только выглядываете через окно мир, через глаза. Вы внутри, и через ваши глаза выглядываете и смотрите в мир. Тело — это не вы. Поэтому, когда вы закрываете глаза, вы видите, что вы ничего не видите, потому что сама тело не может ничего видеть. Вы внутри, вы смотрите оттуда. Вы есть внутри, ваша суть внутри.
Поэтому, когда человек умирает, глаза закрыли, все перестало работать, потому что человек, который там был, ушел. Вы внутри. Поэтому таким же образом, поверьте, что Дух Божий внутри нас. Вы же не видите свой дух. Но вы смотрите, и вы выглядываете, вы думаете, что это ваше тело само поднимает руки? Нет, это вы внутри даете информацию мозгу, что подними руку, говори что-нибудь. Это то, кто внутри говорит, дает указ. И ваше тело только выполняет то, что вы говорите. Ваше тело не может давать указ никакой. Вы внутри. И Дух Святой пришел. Дух всемогущего Бога. Дух крепости, на ком держится все небо и земля. Бог вечности. Он пришел в это немощное тело, чтобы стать крепостью нашей жизни, чтобы стать упованием нашей, сила наша, чтобы способность Божья, способность могла стать нашей способностью. Вы прикиньте, вы можете, представьте себе, вы можете это себе представить. Божья способность становится нашей. Мы приобщались и стали частью Божьего естества через покаяние и принятие Иисуса. Иисус демонстрировал это нам, какая может быть наша жизнь через Его жизнь. Он имел Духа Божьего, он первый, кто это имел. И демонстрировал нам, что когда человек имеет Духа Божьего, он может жить над грехом, он может жить и демонстрировать характер Иисуса, характер Бога, быть похож на Бога. Он может иметь невероятную власть над всеми обстоятельствами. Он может быть добрым, он может быть любящим, он может делать чудеса, он может покорить мир. И поэтому Бог селился в нас, чтобы мы могли явить Его миру и действовать своей Его силою и мощью, меняли все обстоятельства в нашей жизни и покорили неверующий мир Богу. Ефесянам, откройте, пожалуйста, 1 глава, 16-20 стихи. Непрестанно благодарю за вас, Бога, вспоминаю о вас молитва моих, чтобы Бог Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа премудрости и откровения познанию Его. Видите, чтобы Он дал духа премудрости, откровения, познанию Его. И просветил глаза сердца вашего, дабы вы познали, в чем состоит надежда призвания Его, и какое богатство славного наследия Его для святых. Теперь 19 стих. И как безмерно величие могущества Его, где? В нас, верующих под действием державной силы Его. Бог, Павел здесь молится за нас, верующих, и говорит, вы даже никогда не поймете, что Бог вам сделал. Вы даже сколько бы я не буду учить вас, и я тоже, сколько я сегодня не буду пытаться учить, вы даже не можете себе представить, что это значит. Он говорит, я молю, чтобы Бог прямо открыл ваши глаза духовные, чтобы вы поняли, как безмерно величие Его. Безмерно. Что такое безмерно? Сколько это безмерно значит? Вот Бог, который в вас, крепость, которую Он вложил в вас, Дух, который поселился в вас, возможности Его, сила Его, без ограничения. Она говорит, молюсь прямо, чтобы, дай Бог, чтобы вы от как-то поняли, но как безмерно чего? Величие. Величие. Что такое величие? Величие, которое у вас. И мы сами, как это величие может быть в нас, и мы сами не великие. Мы сами еще. И
говорят, что безмерное величие уже внутри нас. Он говорит, вы не поймете это никогда. Я только одно дело молюсь, чтобы дать плод до вас, чтобы вы познали, насколько внутри вас есть. Вы не представляете, насколько вам повезло, друзья, что Иисус, Дух Его, третья личность Божества внутри вас. Чтобы вы познали, как безмерно величие и могущество Его, который внутри нас. И дальше говорит, по действующий в нас, оно должно действовать. Действую без, как там написано, державной силы. По действию вот это величие, которое внутри нас, безмерное величие, которое внутри нас, это неограниченное, значит, возможности, неограниченные силы, неограниченная власть, неограниченный потенциал. И написано, что она действует по державной силе. Действию, по действию державной силы. Что значит это по действию? По действию, это значит, как оно действует. Вот это величие, которое внутри нас, вот это могущество его, как же оно действует. Во-первых, поймите, что она должна действовать. По действию, значит, оно должно действовать. Действует ли в вашей жизни это величие Божие? Каким-то образом, или вообще полностью бездейственное? Но она действует, как она действует? Она действует по державной силе. Она действует как державная сила. Что такое держава? Держава это как государство. Это как правительство. Теперь слушайте, все смотрите на меня теперь. Сила Божья, которая внутри нас, должна действовать как государственная власть, державная власть, державная сила. Что такое державная сила? Это как постановление государственное, закон. Божья сила, которая в нас, Божья способность, которая в нас, это то же самое, что государство какое-то делает постановление, закон. Это закон, значит, все починаются. Все починаются. Вот. Наше предназначение от Бога с неба, чтобы Его сила, могущество открылась нам, которое Он заложил в нас, чтобы все наши поступки, слова, действия были как державное постановление в этом мире. Как дети Бога на самом деле. Вот как Иисус действовал. Поэтому, когда говорит, что иди, вера твоя исцелила тебя, все слушается. Постановление державное, это как государственное, правительственное постановление, все, державная сила. Поэтому, когда он говорит, иди, начни слышать, все действие Божье, величие Божье, она действовала в нем, через него, как закон, правительство, державная сила, все. Вот что Бог заложил в нас. Чтобы через познание потенциала Бога, который в нас, всемогущего Бога, который в нас, если мы поймем, наши глаза откроются, чтобы видеть Духа Святого, Бога, понять Бога. Божий, мы начнем ходить, куда мы бы не ступили, будет наше. Чтобы мы не говорили, оно будет как постановление Божье прямо с неба. Государственное, державное. Видите, там не написано правительское. Почему не правительское? Потому что правительство это еще не держава. Правительство может постановить что-то, и президент может отменить. Или Верховный Совет может отменить. Но написано державное. Когда державное, это когда все три ветви власти, или все части в государственной власти согласованы, постанавливают что-то. Представляете, да? Это значит президент, парламент, исполнительная власть, правительство, все они держава. Это уже сама держава. Все. Установили это.
Это та власть, это области и сферы авторитета, которые Бог дал нам. И Бог говорит, вы не поймете это. И я так молюсь, чтобы это открылось вам. 18 стих. Молюсь, чтобы, 17 стиха, чтобы Бог, Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа премудрости. Чтобы это понять до конца, умом даже не поймет. Надо особенно духа откровения премудрости. И постепенно она открывается нам. Сколько мощи в нас есть. Вот почему Иисус вот так ходил, как Он ходил. Безмерное вообще. Неограниченно. Величие кого еще? Не человек, а Бог, да. Внутри кого? Меня, вас. Молюсь, чтобы Бог дал вам дух откровения, мудрости, чтобы вы познали. Алло, все это открывается нам, безмерно это величие, по мере того, как мы познаем Бога, который внутри нас. Через Писание, через исследование, через проповеди. Когда мы познаем Бога, когда мы познаем Иисуса, слушайте сюда, жизнь Иисуса, это не для нас, это не памятник. Жизнь Иисуса, чтобы мы могли изучать, как Он жил, что Он делал, чтобы мы могли знать, что, вот это первенец, если Ему удалось это вот так делать, значит, мне вот так и дано жить. Бог Иисус стал примером для нас. Чьей жизни мы должны следовать, чтобы уподобиться Ему. То есть, когда мы читаем Писание, не просто читать Библию как историю. Читайте и знаете, вот что я могу делать, вот чему я способен, вот то, что Бог желает через меня делать. Вот что Бог мне открывает. Что через меня Бог хочет таким быть. Через меня Бог хочет вот таким являться. Через меня Бог хочет вот это творить. Поэтому говорит, что через познание. Нету времени, к сожалению. Я еще закончу. Но давайте посмотрим, Павел пишет это место. Ему это было открыто. Так? Давайте посмотрим Павлу, что удалось Павлу делать, благодаря тому, что было открыто ему дух крепости, который внутри него. Когда он это понял, что он сделал с ним? Павел, откройте к Римлянам 15. Окей, откройте, пожалуйста, к Римлянам 15. 17 по 19 стихи. 17 по 19 стихи. Итак, я могу похвалиться в Иисусе Христе в том, что относится к Богу. Ибо не осмелюсь сказать что-нибудь такое, чего не совершил Христос через меня. Посмотрите, он говорит, то, что я говорю, я хвалюсь в Боге, что Он это совершил через меня. И я никогда бы не сказал, чего бы Он не делал через меня. То Он честно это делал, Он истинно это сделал, совершил через меня. Что же Бог совершил через него? Он говорит здесь в 18 стихе, 2 часть, что в покорении язычников веры, словом и делом. Он говорит, через слово, которое я говорю, проповедь, значит, через проповедь и учение, и через дела, которые я совершал, я, не Бог, не Иисус, я, через Бога, который во мне, я покорил язычников веры. Я покорил язычников веры. А потом он говорил в 19 стихе масштаб его действий. Я покорил словом и делом. Что он имеет в виду, когда он говорит про дело? Силою знамений и чудес. Это дело конкретно, не просто слово, а силою знамений и чудес. Силою Духа Божия. Так что благовествование Христова распространено мною от Иерусалима до окрестностей, до Иллирика, то есть до языческих стран, почти по всей земле.
On pakariu. Какой силой он человек обыкновенный? Как он мог покорить тогдашний мир Евангелию? Но как он мог это делать? Откуда у него сила? Потому что он понял дух крепости, который в нем. Он говорит, что я покорю словом и делом. Что это значит? Силою знамений чудес. Слово проповедь, которое он говорил, люди видели и покорялись. И силою чудеса и знамений, которые он делал, он покорил землю. Друзья, это то, что Иисус имел. Иисус имел эти 7 духов и покорил землю под собой. Бог оставил эти 7 духов в церкви, чтобы мы посредством откровения и углубления в них покорили весь мир под ножью Господа. Если мы поймем, что в нас и что Господь сделал. Нет ничего невозможного для верующего. Написано, я все могу крепляющему меня Иисусе Христе. Он, Бог, знает, о чем речь. Это возможно всем нам. Написано, чтобы вы познали. Если бы вы познали, вы бы поняли, что жизнь Иисуса в вас, что всемогущий Бог, Творец неба и земли, теперь в вас. Эксплуатируйте его. Тратите энергию и время в том, чтобы раскрыть его в вас. Раскрыть, что вы можете через него. И тогда вы удивитесь, сколько вы сможете делать. Бог в нас. Через принятие Иисуса Христа в сердце, Он вошел в нас. Так, чтобы его характер проявился через нас. Его сердце проявилось через нас. Его мощь, его сила, его святость, его любовь. Все, что Бог есть, чтобы она была через нас проявлена. Он внутри нас. Мы должны понять, какой Он. Позволить Ему быть таким в нас. Возьмите свой хлеб и вино. Потому что мы это будем, это через этого. Он говорит, что это мое тело, это моя кровь за вас пролив. Клоньте вашу голову и скажите, Господь, я хочу осознать это. Я хочу осознать, насколько вот безмерно Твое величие во мне. Я еще ничего не знаю, Господь. Я вам скажу, я как пастор, это церковь как церковь, мы с вами еще ничего не знаем. Я точно вам говорю, мы еще Бога не видели ни в каком мере. Мы еще ничего не знаем. Я еще ничего не видел. Я постоянно ищу, стремиться больше. Давайте скажем, склоним наши головы перед Богом и скажем, Господь, яви себя во мне. Откройся. Откройся мне. Дай мне увидеть безмерное величество Твое, которое во мне. Дай мне понять, какой Ты во мне, Господь, и что Ты желаешь творить, и делать, и совершать через меня. Молитесь за это вино, за тело его, потому что он говорит, что вот это тело мое, которое вы будете кушать. Это значит, жизнь Иисуса входит в вас. Скажите ему, когда я буду кушать и буду есть этот хлеб, пускай твоя жизнь приобретает и меняет мою физическую тело, мою духовную жизнь, мою душу, чтобы преображаться в твой образ. Пускай это будет зов вашей души, искреннее желание, стремление вашего сердца. Скажите ему, Господь, я хочу, чтобы вот это хлеб сегодня, это вино стало точкой контакта, чтобы я мог нести твою жизнь, стать преображаться с тобою, быть такой, как ты был на земле. Чтобы я мог явить твой характер, твою жизнь, твои слова, твою силу, твою крепость. Дай откровение мне, моему уму, моей душе, моему духу. Откройся мне по-новому. Вы жаждете познать его как никогда. А я вам скажу, мы еще ничего не знаем. Абсолютно. Давайте его жаждем, чтобы он явился нам.
И, Господь, я прошу Тебя, когда мы будем сейчас принимать это хлеб и вино, чтобы это, Господь, стало реальностью воплощения желания нашего сердца в действие. Чтобы это было действительно воплощение жизни Иисуса в нашей жизни. Чтобы мы могли действительно на самом деле демонстрировать миру Иисуса Всемогущего, безмерного, который в нас. Господь, через это вино и через это хлеб, пускай они растворялись в наших телах, как тело Иисуса, растворялись в наших венах, в наших костях, как кровь Иисуса, чтобы жизнь Иисусова неслась, двигалась через нас, внутри нас, чтобы мы могли это явить наяву миру. Благослови, освети, Господь. И мы будем кушать это, есть это верою, пить это верою, веруя в том, что мы будем демонстрировать Твою жизнь и Твое могущество с этого дня. Во имя Иисуса Христа. Написано, что Он дал им и говорит, что ешьте, это тело мое. Ешьте, пожалуйста, с верою, что Господь, Твоя жизнь растворится в моей жизни. Твое тело растворится в мое тело. Я начну возлагать руки, и это будет как будто ты сам возлагаешь руки. Начну говорить, это будет как будто ты сам начинаешь говорить. Начну, Господь, действовать, как будто ты сам будешь действовать через меня. Вы можете кушать это, но с верою и с исповеданием, что жизнь Иисусова начнет являться через нас. А также кровь. Вы можете пить, верою, что жизнь Его. Не просто пейте, исповедуйте, благословляйте, благодарите, что Его жизнь будет течь в вас. Его жизнь будет течь в вас. Господь, мы верим Тебе, что как Твоя церковь, наполнена Твоим Духом, заражены Твоей крепостью, мы начнем сейчас идти Духом веры по миру, чтобы демонстрировать Иисуса, что всемогущий Бог здесь. И куда бы мы ни пришли, мы начнем говорить, здесь есть Бог, и мы есть решение этого мира. Мы есть решение на вопросы. Чтобы Господь стало так, как мы будем говорить. Во имя Иисуса Христа.